Частый вопрос сейчас. Пить ли мне Тамифлю, если кто-то из близких болеет, и у него подтвержден грипп А? Если вы живете в одной семье, и у мужа, у ребенка, у кого-то из близких в вашем доме грипп А подтвержден, то есть лабораторное подтверждение, как-то, допустим, взят мазок на грипп, и он положительный, то да, Тамифлю пить, и пить всем членам семьи. Начинать пить не позднее, чем 3 суток от начала заболевания. Чем раньше, тем лучше. Что мы можем сделать в домашних условиях? В домашних условиях мы тоже можем купить тест в ближайшей аптеке. Лучше заказать их заранее, иметь дома на грипп А и Б и пройти тестирование домашним тестом.